А вот мамба там и все остальные. Скиллы. Наши. Никого лично. Крестные ливанули. Ну, все читеры, да? Первый раунд проиграли и ливнули. 3 человека у них остались, потом тоже вышли. Наша школа. Надо в чат писать. Запугивать до. Бать, нахуй эти инженерские поставили? А чё, класс? Как бутерброд какой-то. Они самые красивые. Хуйня ебан. Снайперские самые лучшие. Снайперские не очень. Снайперские. Это самые ужасные. Надо вообще штурма, ачивки блин. снимать, блин. Скилл главный, блин. Да чё мне, сука, не грузит? Ставьте Джаггера. Как обычно. Руся, я буду прятаться. Да, бомба, да. Прикольно было, если у всех был Джаггер и еще 1000 побед на захвате. Задымите план. Пацан был. Тони, ты это кого убил так? Инженера. Нифига, на какой дистанции? 7 километров? Да. Я что-то увидел, ты там летишь, что-то стрельнул в кого-то. Все, угомонись. Ладно. Куда? На пацанцу. Дай бомбу взорвать. Я же посмотрел. Что тебе? Я сейчас по скиллу буду играть, я что-то не знаю, разбирался. Всех выносил. Скиллы нажимали. Скиллом. Бенгером еще. Резай. Резай. Скилл. Спасибо. Спасибо. Да, откуда? Можно резать. Руся, прикрывай. Ну, я прикрыл. Квадрат, Откуда? назик. Резать квадрат. Я вылетел. Да. Блин, я план. С плантом 2 раза убили, пока не стали. Прикрывай, встаем. Квадрат и сразу хорошо. В обходе есть. На респе двое как минимум. Хорош. Ты видел, как он локоть опасно просто? Пуля, да? Один все. Порядок. По длине. Надо выходить прям туда. Просто тупо палиться. Резайтесь микро. С нашей республики уже наверху. Монстр, отец. На вход их не республика. Наши не, желтый контейнер. Пали. Вверх шаг. И рядом с ним. Внизу слева где-то станется. Если нет, то наш СП. Топает рядом, топает. Желтый контейнер. Да он без хпшный. Я ему много прострелил там. Фу. И антихп снял, давай.
Миллион еще, блядь. Ой. Да. Ты просто. Капика прикрыть. Прикрываю. Прикрыл. В тупике снайпер или кто-то есть. На их второй залезу. Китаец, Бам. да, да. У подсадки есть своей. На подсадке. Проход есть. Проход есть. Все бойцы противника убиты. Рубся. Победили. Говнюк. Защитите стратегические объекты. Ну, через гнёрку все. Раунд начался. Двойка. Резцы. Резко. Давайте. Пулемет открывает. Ну стырил, блин. Пиздец. Красавчик. Чуть-чуть его не хватило уже. Там надо подождать. Да. Блин, я в пятку уже начал стрелять. Если я уже сколько играю, первый раз заметил, что у меня рога. Ну, Дьявол. Олень. я там проиграл 24 точно. Натуре, у меня рога есть, охренеть. Ну тебя теперь... Что вот на себя там, блин, А сам... Все. рога побрили.